Всем привет! Я Лейла, живу в Стамбуле и снимаю в Стамбуле. Выхожу я сейчас из дома. Да, Яша, да. Мы слушаем тебя. Тихо сидел весь день, я аж переживала, почему так тихо сидит. Сейчас вот расчирикался. И вот мы с мамой прогуляемся. Хорошая сегодня погода, даже куртку не буду одевать. И у меня на глазах, это не странный какой-то макияж, это крем, если что, из-за экземы. И вот, все, я выхожу. Так вкусно пахнет это дерево вообще. Погода очень хорошая, прямо лето. Мне даже в толстовке жарко. Смотрите, мне дети подарили. Хотя я не очень люблю цветы вырывать. Особенно покупать цветы, которые уже, не живые, потому что мне их жалко. Но, так как это дети, хотели сделать приятное, мне очень приятно. Я пока завязала с резинкой, потому что мы сейчас домой не идем, чтобы они не распались, не упали, не потерялись. А потом дома, наверное, в книжечку положу и останется на память. Такое классное дерево вообще. Столько цветов на нем. Класс. Вот весна. Классная весна. Я не представляла, что будет настолько жарко. Я думала, может, куртку взять. Но я сейчас не могу. Если бы я еще раз сейчас из дома выходила, я бы одела просто футболку. Не знаю. Я вроде не соскучилась по лету. Соскучилась мама по жаре. Какой глупый вопрос. Она может по жаре скучать? Не знаю. Вот так, да, пойдем? Не, я так думаю так. А там мы ведь не знаем, куда дорога выходит. Почему? А здесь знаем. А? Не хочу туда, сюда хочу. А мы ведь не знаем, куда дорога такая. Ну там, ближе к дому. Сюда вон уже видно. Все, мы дома. Мы, конечно, не ожидали такую жару, мы очень от нее отвыкли, из-за этого очень устали. Хотя сегодня нельзя на улицу выходить, кроме магазина. Все на улице, особенно дети, прямо толпа людей. Не знаю. И я сейчас так смотрю, мне кажется, дома тоже жарко, надо одеть футболку. Хотя, может, потому что с улицы пришла, не знаю, утром так не было. И смотрите, что я сделала. Такой вот ловец снов. Надо чуть подправить некоторые места. А так вот цветной такой сделала. Хочу еще перья цветные купить. И еще делать различные. Ну, пока вот так. Еще вот так на кровати покажу вам. Здесь я вот не просто ниточку сделала, а вот так с бусинками. Не знаю, как мне больше нравится, даже не знаю. Вот так вот. В середину я еще пока очень хорошо не делаю. Я это вижу, понимаю, не идеально, но наверное, буду привыкать и делать со временем лучше. Вот в середине бусинки я, конечно, могла бы как-то покрасивее сделать, но это пока мой, как сказать, первый опыт. Сейчас я просто пробую. И вот внизу получается вот так вот. Здесь перья, вот здесь. И с бусинками сплела такую штуку.
И сюда тоже сделала перья. Ну, я хочу вот цветные перья тоже купить. И как бы тогда буду делать здесь более простое, а здесь более цветное. Не знаю, буду экспериментировать. Вот покажу, который другой делала, я уже его показывала. Вот он здесь вот так висит. Вот он был не особо цветной. Такой голубой с розовым, с белым. Даже розового особо там и нету. Ну, буду разные делать, из-за этого пробую. Это, получается, я делала самые маленькие. Сейчас сделала больше. И каждый раз буду еще больше делать, потому что у меня вот эти штуки круглые идут как бы по размерам. Покажу сейчас. Вот они. У меня здесь происходит ужас. Нитки, все здесь. И вот так. Мы будем есть тортик. Купили в магазине тортик и будем сейчас кофе вместе есть. Последнее время мой любимый стакан. Он очень большой. Вот и ночь. Я сняла видео, вопрос-ответ, покушала, намазала на волосы маску, сделала маску и все. Сейчас 12 часов. Я, как вчера говорила, проснулась рано, помылась, и где-то в 9:30 у меня начался урок. И все продолжается с маленькими переменами. Я вот там позавтракала за 8 минут почти. И вот. Сейчас дальше будет продолжаться. Мама мне здесь дала фрукты. Я первый раз вроде, я не помню, что раньше пробовала. Я первый раз попробовала манго. Ну, понравилось, вкусно. Вот здесь я пишу, тут слушаю. Вот так. Возможно, у вас на экране ничего не изменилось, но у меня пришел еще один урок. Остался один. Сейчас буду ждать его. Ну, такая очень маленькая перемена опять. И вот расскажу одну ситуацию. Сегодня мне утром приходит одно сообщение. Я вот сначала не поняла, потому что я где-то 2 года назад пыталась войти на одну стажировку. Ну, как войти? Ну, как бы, чтобы согласились меня взять. Ну, это была большая больница, и в больницах очень сложно берут на стажировки. Нужно очень много документов. А эти документы, получается, зависят не от меня, а от факультета. А факультет не всегда дает эти документы. Ну, короче, была такая проблематичная ситуация. И вот та психолог, которая брала стажеров, но она, получается, клинический психолог, она мне сказала, что вот она поговорит там с больницей и ответит. Ну, так она мне и не ответила. Ну, я не очень люблю, конечно, такие ситуации, потому что я считаю, что положительно или нет, неважно, надо что-то сказать человеку. Ну, ничего, я уже привыкшая, когда я искала стажировку или там, ну, я привыкшая, что люди иногда просто не отвечают. И вот через 2 года сегодня утром приходит мне сообщение, что как бы мы берем вас на стажировку, все, согласны все. Я такая думаю, я даже сначала не смогла вспомнить вообще, с какой это больницы, откуда, кто это. Я вообще забыла, куда я там подавала заявление, и я как бы пытаюсь понять, если там будет что-то подходящее для меня, я, может, пойду все-таки на стажировку. Все-таки я сейчас учусь на магистратуре, и не на клинического психолога, ну, чтобы работать с детьми дальше, продолжать. И, ну, это мне поможет, эта стажировка мне всяко поможет, чтобы лучше работать с психопатологией, что, если что, потом дальше продолжать учиться и на клиническую психологию, если, ну, понять, хочу я это или нет. Ну, короче, не знаю, если у меня там будут неподходящие условия, я, конечно, не пойду, потому что, ну, я сейчас не искала никакую стажировку. Ну, это было очень смешно, что вот через 2 года, как будто, знаете, ничего не прошло, как время как будто не прошло. Как будто вот вчера мы разговаривали, и вот сегодня отвечают мне: здравствуйте, все, мы вас берем.
Такое краткое сообщение, это вообще было, конечно, смешно. Я пыталась сообразить, нашла там прошлые разговоры, нашла имя человека, написала и поняла, какая это больница. Не знаю, как в других странах, но я в Турции, кто меня спрашивает, всегда говорю, что студентам, если у вас, если вы хотите сделать стажировку, я даже это вроде рассказывала в своем видео, где я там снимала совет студентам, если у вас есть цель попасть куда-то на стажировку, надо быть согласным, что они могут не ответить, они могут прямо сказать нет и все. И не надо на это обижаться, не надо за это переживать, потому что вы, получается, еще пока студент, да, ищете стажировку. Я уже к этому привыкла. Motor gelişimine ya da hareket gelişimine. Motor gelişimi, hareket gelişiminin iki tane. Я бегу на работу, преподавать уроки к ученикам. Бегу. Мне ответили насчет стажировки. И, зовут. Не знаю, посмотрим. На следующей неделе пойду, если не будет никаких проблем. И увидим, что мне предлагают. Это большая больница, известная, хорошая. Смотрим, что будет. Тут машины не ездили, как я включила камеру, так и все поехали. Прям грузовики и чуть ли не пробки. Нормально. И что еще хотела рассказать? И еще сейчас здесь женщина шла. Она идет и всем спрашивает, не видели ли мы какую-то белую кошку. Видимо, она потерялась. Очень жалко. Я переживаю, когда такие случаи. Надеюсь, найдется. Школы в Турции открыли, не всем, некоторым классам с этого школы. Детям, одни звуки. Мне нравится голос детей. Так, я бегу. Классно пахнет здесь деревья. Прошли дни, и я не снимала, потому что я все ходила преподавать уроки каждый день. Не было вообще ни на чего время, но я через сколько времени, больше месяца, наверное, не знаю, сколько уже прошло, очень много, пришла к себе на квартиру. Я очень радостная, очень соскучилась, давно не была здесь, вообще хочется все прибраться, конечно, там у меня были вещи, которые я тогда еще стирала, повесила, и смотрите, что я вам покажу. Смотрите, что теперь у меня есть.
Я очень радостная за эту штуку, потому что пылесосить я не люблю, вообще не люблю. А вот если у вас есть робот-пылесос, то все намного легче. Я еще им не пользовалась, вот сейчас я с ним встретилась, и да, будем пробовать. Ну, я его не покупала. Это Дуан нашел его со вторых рук, он был испорченный. Ну, как бы его сказали, что делать очень сложно и так далее. Но он решил попробовать, и он сремонтировал его. И, короче, он работает очень хорошо. Вроде как все хорошо. Посмотрим, как это будет дальше, потому что, не знаю, мне очень нравится эта вещь. Я всегда маме говорю, ты купи себе вот этот пылесос, и в жизни все будет легче. Потому что там, вот наша квартира, где мы живем, там, ну, с родителями, где я живу, там, у нас квартира не маленькая, и пылесосить ее тоже непросто. Из-за этого, мне кажется, туда точно надо купить, может, когда-то купим. Ну вот, будем сейчас здесь пробовать. Прошло 2 дня. Я наслаждаюсь своей квартирой, мне очень нравится здесь быть, так как я очень соскучилась. И сейчас занимаюсь уборкой, как, наверное, делаю каждый день, потому что меня здесь очень долго не было, и я везде вытираю пыль, пылесошу и так далее. Вы за мной видите пылесос, которым я пользуюсь и пользовалась всегда. Но я уже в этом видео показывала, что у меня есть робот-пылесос теперь, и я им пользуюсь каждый день. Ну, конечно, он некоторые места не залезает, на кресло не залезает, и, конечно, там я продолжаю нормальным пылесосом. И вот я сейчас именно так и сделаю, и потом он начнет пылесосить все остальное. Все, где в квартире нужно было, я везде пропылесосила им. Теперь с пола уберу такие вещи, чтобы, ну, все было чисто, потому что он там не сможет хорошо прочистить. Также убираю такие длинные шторы, потому что они слишком длинные, болтаются на полу, по полу, не знаю, как правильно сказать. И он там с ними долго возится, из этого я их тоже поднимаю. Я его уже включала несколько раз, он очень хорошо все чистит, прямо очень хорошо, но мыть я с ним полы не пробовала. Почему-то мне кажется, что, ну, это не очень хорошая идея мыть полы с таким роботом. Не знаю, мне кажется, это не хватит этого, нужно помыть все-таки прямо очень хорошо, но пылесосить он очень хорошо пылесосит. Я не хочу, конечно, показывать эту грязь, но не важно, что я каждый день дополнительно что-то убираю, и он каждый день уже начал вот так пылесосить, все равно выходит пыли очень много. Он прямо очень-очень хорошо пылесосит, это мне очень нравится. И вот, начинаем. Все, пока-пока. У нас уже вечер, я сейчас буду заниматься подарком. Я уже показывала, что я сделала вот такой, как его, ловец снов. И завтра я буду встречаться с подружкой. Давным-давно не встречались, я хочу подарить ей, потому что я знаю, что она как-то хотела мне купить ловец снов, и потом такая увидела, там посмотрела и подумала, что как-то они не очень, самой можно красивее сделать. Я знала, что у нее была такая идея, я как раз начала делать ловец снов. И вот, я думаю, подарить ей будет смешно, интересно, приятно. Вот, и буду готовить подарочный пакет. Я уже рассказывала, что я делаю в последнее время именно вот так. Вот краски, вот вода. И вот, все готово, я буду делать.
сожалению, мои все цветные нитки дома, где я живу с родителями. Из-за этого вот с такой бордовой ниткой сделала, ну, вроде как неплохо. Вот так, готово. Завтра дам и увижу ее реакцию, понравится ей, нет. Посмотрим, может у меня завтра получится снять видео, увидеть ее реакцию на камеру. А может и нет, потому что обещают дождь, и мы будем на улице, из-за этого не знаю, как завтра пройдет. Ну, надеюсь, что все будет очень хорошо. Я уже буду заканчивать с этим видео. Надеюсь, вам понравился этот влог. Большое спасибо за просмотр и всем пока!